Привет, ребятки! Сегодня из пластилина Play-Doh будет делать домик. Для этого мы откроем и возьмем пластилин. И для этого слепим колбаски. Одну, вторую для крыши. И третью. И еще четвертую, последнюю. И не забудем делать окошко. Для этого мы возьмем, скатаем глазок и рисуем пальчиком. Раз и два. И вот сюда и ребятки, а на этом все. Всем понравилось это видео. Ставьте лайк и не забудьте подписаться на мой канал Алиса